Иди сюда, иди сюда, иди сюда! Автор цього відео, знятого рік тому, але надіслано зараз на репортерську сотню Вадим Булик, він зараз прийшов сьогодні до нас в студію. Вадим, а коли саме ти зняв це відео? Цей відеоролик, який ми також увійшли, виходить, я зняв майже рівно рік тому, 22 января 2014 року. Вчора була годовщина. дня. Це день, коли власне відбулися перші смерті на Майдані. Так, да, да. День, коли з'явилися перші погибші Гаян, Рузневські і інші герої. Як розкажи свою історію, як ти опинився на Грушевського і. А... Як засталось еще там. Да, вот на самом дня. деле все просто. На майдан приезжали мы и до этого, мы уже начали тоже помогать, как-то отвозить какие-то теплые вещи, продукты питания, остальное. А в этот день я проснулся утром, мне позвонили ребята, сказали, что в этот день уже Беркут пошел на митингующих, что там становится грубо говоря жестко. Еще об убитых, раненых я не знал тогда, просто взял опять какие-то теплые вещи, взял камеру и поехал. На Грушевского. Снял вот этот видеоролик. Помню, что я его еще тогда приехал домой, смонтировал. И когда я думал, выкладывать ли его в интернет, у меня еще были мысли. Мне еще даже где-то вот было, ну, грубо говоря, страшно. Я думал, что там по IP адресу найдут, придут, скажут, вон ты там был. Ты Потому там в страх, за Да, виду. да, да, тогда, если помните, постоянно там ходили, mm -hmm. снимали людей с той стороны, людям приходили смс что вы там зарегистрованы как участник там нападив там на милицию, на, на бедный Беркут. Но на самом деле было совсем, ну, по-другому. Я вот смотрел тогда новости, если помните, они тоже в основном говорили это, что там 2-3 тысячи радикально настроенные молодежи заживо там, условно говоря, сжигают Беркут. Все было не так. Я когда приехал, первое, что я запомнил, это что светошумовая граната, кинутая с той стороны баррикад, Около мене в трьох метрах. Якби з тих пор я зрозумів, що треба бути тут. Вадима, от минув рік, з погляду часу, що минув. На твою думку, як сприймається, от як сприймається зараз для тебе ці події на Грушевського? грустно, но я очень горд, что был там, что не сиделся дома, как некоторые наши соотечественники, потому что это был очень тяжелый период, который нас сплотил как нацию, который нам напомнил, кто мы, что мы борцы, что мы сильные, что мы должны бороться за свою идею. И ведь не зря это было рядом с Майданом независимости. Мы Боролись там за свою независимость. Я вот в том числе. Вот это, конечно, спустя год, вот жалею только о том, что не находился там еще больше времени. Если бы я знал, к чему это все приведет, я бы вообще бы не уезжал бы, наверное, не на минуту с Майдана. Вот это, это ну о чем я думаю спустя год этот. А, Когда ты сам переглядывал всю виду еще не она на Громадском телебачении что ты первое что сгадал? можливо что-то все такое, что тебе не гадало что что хотя хотел бы рассказать зараз. Помню, когда я туда ехал, как всегда взял тоже, говорил, какие-то теплые вещи. Я ехал со станции метро Лесная, выходил мужчина на Днепре и говорит, ребята, если вы едете на Майдан, не едете, там ад. Я еще подумал, что, что может быть такого страшного. И когда ну, приехал, уже этот весь был дым, были закопчены дома, черный снег этот кругом лежал. Бабушки, которые ломают брусчатку, куча людей в шлемах. Я когда-то пересматривал, ну, вот, был раз вспомнить, как вот мы зарождались, борцы, потому что сейчас у меня дома мне прислали ребята из спецок осколки от Града. И вот я вот думаю просто, какой произошел контраст, если на этом видео мы видим людей, которые в строительных касках с палками деревянными, шли против людей, которые стояли ну, с, оружием, с водометами, какими-то батерами и так дальше. И все равно вот победили. Вот это вот то, что я вспоминал. Спасибо дуже. Вадим Булок, который тоже уже населен нам свою другую историю, диджей. Дякую дуже за то, що... что це робите, стаєте членом репортерської сотні на громадському телебаченні. Дякую, Дякую. І знімайте, і надсилайте ще свої історії, або можливо архівні якщо цікаві є.